Романа Пригорочу починати будемо з новин ночі на 19 квітня. Вперше із початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України українським військовим вдалося знищити бомбардувальник Ту 22 м Н та дві крилаті ракети Х 22 Це була спільна операція військової розвідки і повітряних сил. Про це повідомили у Гурміноборони. Опублікували так само і відео ймовірного збиття літака. Представник гур'юсов Говорят, что после сбития Ту-22М3 второй этап был Змушений розвернутися, і потенційно це врятувало життя українців. Ну і зараз в змі висловлюються різні версії припущення, як вдалося збити літак. Є версія про те, що могли збити з комплексу С 200 який, нібито, був модифікований під це. Ну і гур в коментар був наступний, що збили тими ж засобами, які, якими раніше збивали А 50 вас попрошу прокоментувати ось весь масив цієї інформації і значення збиття цього бомбардувальника. По АТ-22М3, е-е, це важкий дальній бомбардувальник, 100 тонн весом, машина доволі таки серйозна. А хорошо світиться, особливо на великих висотах, на паркістських всіх локаторах, на великих дальностях, то есть по большому счёту это хорошая цель. Вопрос в дальности полета ракеты. И вот это как раз и вызывает вопросы. Дело в том, что упал он где-то километров за 400 от линии боевого соприкосновения. Возможность, если вот ГУР не подтвердил или, допустим, Генштаб ПВО не подтвердил уничтожение самолета, то можно было бы, конечно, грешить в этом смысле на технику. Бывает, потому что старые самолеты, им уже больше 30 лет, это как минимум этим машинам. И отказ техники с возгоранием довольно-таки возможен. То есть это, это, это не вызывает каких-то вопросов. Возможно. Но раз подтвердили наше главное управление разведки, раз подтвердила авиация, то значит технически могли, в принципе, если дооборудовали, то есть модифицировали С-200, достать этой ракеты. Она базовая, у нас были С-200В, Веги, они были сняты в 2013 году перед вторжением россиян в 2014 году в Украину, были сняты с боевого дежурства. У нас этих ракет сотни, то есть их много, есть не только у нас, то есть мы можем их в принципе найти. В 2018 году мы опять поставили эти комплексы на боевое дежурство и по большому счету можем ими работать. Просто у них есть определенные граничные дальности у базовых ракет где-то до 300 километров, до 300 километров. То есть оперативная дальность управляемая где-то 250, техническая дальность около 300. Потому если взять версию о том, что самолет был там, допустим, за 100 километров от места падения подбит, еще там 100 километров прошел, пролетел, не смог потушить двигатель и упал, то в принципе с натяжкой, с очень большой, конечно, натяжкой, можно говорить о том, что С-200 могла поразить, технически могла поразить этот самолет. А если модифицировано, то есть модификация могла коснуться головки самонаведения, там базовая головка полуактивная, то есть использует отраженный сигнал от радиолокатора от самолета наводится на отраженный сигнал. Могли поставить, модернизовать, поставить головку самонаведения, то есть системой уже генерации радиосигнала, то есть с созданием определенных импульсов. Могли, допустим, модифицировать и ускорители, потому что сама по себе ракета, она идет с четырьмя ускорителями, и по большому счету, если мощнее поставить пороховые ускорители, то по можно было добавить еще 50-70 километров к этой ракете. То есть, в принципе, есть куда модифицировать эту ракету. Базовых у нас, базовая эта ракета есть. Она неудобна в, в, разворачивании, то есть там надо чуть ли не такой маленький Байконур для этой ракеты, то есть она очень тяжелая, длинная, тяжелая ракета, массивная, потому ее запускать надо со стационарных практически комплексов, которые, под которые нужны специальные площадки. Но тем не менее, то есть мы этой ракетой можем работать и, в принципе, с натяжкой, ну пусть с натяжкой, только доверяя, так сказать, главному управлению разведки, можно поставить им такой большой плюс вместе, вместе с ПВО нашей страны. Ну, естественно, минус Ту-22, М3-1 и минус экипаж. Четыре человека экипажа, два штурмана, два летчика. Скорее всего, там принудительное катапультирование. Есть информация о том, что четвертый, который должен был выходить, погиб. А это четвертый всегда командир экипажа. Выходит сначала катапультируется, там сидят друг за другом две пары. Два летчика, за ними два штурмана. Катапультируется сначала два штурмана, потом правый летчик, и после этого уже сам командир экипажа. Вот есть информация о том, что погиб четвертый командир экипажа, одного найти не могут, и двух человек сейчас пытаются реабилитировать после катапультирования, так как любое катапультирование, а там перегрузки около 18 единиц, это серьезное сжатие, компрессионное сжатие межпозвоночных дисков, то есть серьезный удар по, по жизнеобеспечению человека, но по, по самому корпусу, и восстановить очень сложно. Потому можно сказать, что минус самолет это точно, и железно минус экипаж, потому что экипаж даже может быть и важнее самого самолета. У них десятки самолетов есть, а вот экипажей мало. Восстановить или поставить на крыло экипаж это очень много времени и очень много денег. Это довольно-таки затратный механизм. Самолет берет на борт практически железнодорожную цистерну до 60 тонн керосина. То есть ЖД цистерну за один полет сжигает. Поэтому очень дорого подготовить экипаж, слетать его и поставить на боевой дежур. Романа Григорович стосовно кількості таких бортів у росіян, спікер повітряних сил говорить про те, що в Росії є близько 500 Ту-22, але не всі вони робочі. В робочому стані скільки таких літаків може знаходитися, і втрата бодай одного борта зараз наскільки важну болісна для ворога нашого. Ну, однозначно у них больше двух сотен в рабочем режиме, то есть стоят на боевом дежурстве больше двух сотен этих самолетов. А вот какое количество дальше, то есть это все-таки старые самолеты, последний был выпущен 30 лет назад, в 1994 году, потому это больше 30 лет этим самолетам уже этой модификации. А 500 это имеется в виду не Ту-22М3, а всех Ту-22 причем там некоторые списанные Ту-22, Ту-22, М2 уже тоже сняты с боевого дежурства, но они тем не менее есть, не попадают в общий, в общий обзор. То есть где-то больше 200 самолетов таких есть, потому потери одного в принципе на россиян сильно не влияет. А вот именно потери экипажа, я еще раз повторюсь, летчиков и штурманов собрать в один экипаж, слетать, облетать, подготовить это очень много времени и очень большие затраты. Потому здесь даже вот как раз минус экипаж, это большой плюс нашим средствам уничтожения. Цього тижня була інформація про те, що ГУР атакувало завод у Татарстані, де виробляють літаки ту 22 м і тут 160 м джерела видання РБК Україна у спецслужбі про це розповіли. Скажіть, будь ласка, цей авіазавод він же не лише виробляє, але і ремонтує правильно От ці ту. Наскільки це паралізує відповідні роботи на найближчий час? Надо понимать, что беспилотниками мы ни один завод не парализуем, именно военный завод. Дело в том, что любой беспилотник он может нести ну, до 100, километров, 100 килограмм взрывчатки, до сотни килограмм. Этой это взрывчатки вывести завод из строя невозможно. Это ракетами, полутонной боевой частью, да, возможно. Но ракет у нас пока на такую дальность нет. То есть доказания 1200 километров мы не достанем. И вот удары в основном были, вернее задача этих ударов была повредить те самолеты и те, те борта, которые есть сейчас именно на самом заводе. Повредить. Сам завод вывести из строя очень сложно, я уже сказал почему. Там действительно производят и ремонтируют. Потому что любой завод-производитель, он же берет на обслуживание и... Самолеты при выполнении ими боевых задач, то есть стоящие на боевом дежурстве, проводят определенные ремонтные работы, обслуживание, диагностику, это целый процесс. И потому, в принципе, все цеха всегда завода забиты самолетами, ну то есть там нет простаивающих, она наоборот, очередь стоит, допустим, чтобы стать на доукомплектование, на постановку уже потом обратно на боевое дежурство. То есть удар просто по цехам, это уже как минимум нанесение повреждения именно тем бортам, которые на данный момент находятся на заводах. Там Ту-22М3, да, действительно, не М, Ту-22М3, это вот новые самолеты, но ну, новые им уже за, за 30 лет, они их пытаются восстанавливать. И Ту-160, вот Ту-160 они могут собирать, по крайней мере пытаются собирать, модернизовывая старые и собирать новые.